последнее время все больше приходит всяких китайских девайсов, и с ними идут в комплекте вот такие вилки, которые надо вставлять в наши отечественные розетки через переходники. Значит, вилки, понятно. Розетки у меня дома, вот такого типа. Они в стене, конечно, другие, посимпатичнее, но для примера подойдет. Вот. А переходники у нас в городе продаются либо вот такие. В них входит прекрасно. Фиксируется хорошо, да, все замечательно. Сейчас покажу, в чем прикол. Либо переходники, в которые мы втыкаем такую вот розетку китайскую, но она в переходнике не держится. Выскакивает, приходится колхозить изолентой, что не очень симпатично. Сейчас покажу, в чем проблема с этими вилками. То есть в наши розетки вставить ее можно. То есть вставляем примерно вот так. А дальше никак. А бы что. Поэтому сделал заказ. Заказал себе переходники прямо из Китая, с Бангуда. Шли примерно 2 недели. Пришли вот в такой вот толстенной коробке. Не коробке, упаковки. Там пупырки или что-то такое. Сейчас вскроем, посмотрим. С виду были симпатичные. Так, упаковка нам не надо. Они обошлись как-то очень дешево. Были они там то ли скидки у них, то ли промо-акции какие-то. Короче, я их взял много штук. Обошлись они, наверное, в $3, что ли. Как бы не жалко. Еще заказал, там были на акции переходники C-Type, как они там называются, или с micro-USB. Сейчас глянем, что это такое. Этот Blitz Wolf, какая-то понтовая контора. Сейчас посмотрим. Есть у меня тут... Что у меня тут есть? Все у меня тут есть. Есть у меня телефон с C-Type-ским разъемом. Все, ставили, защелкнулись. Отлично. И один. И второй. Так, и сейчас посмотрим, что у меня здесь есть с микро. Что-то нашел с micro-USB. Все, вполне все втыкается, все держится добротно. Сейчас мы воткнем еще в розетку, посмотрим, контакт есть, нету. Все работает без обмана, лампочка загорелась. Кто не видит, телефон включился. Все, работают разъемчики. Так что можно тоже заказывать. И сейчас посмотрим переходники, что нам покажут. Так, в общем-то, все замечательно вставляется, фиксируется. Сейчас тут колхоз разберем. Видите, это колхозная штука. Так вставлялась. При первой возможности вываливалась, выскакивала. Думаю, что я этот переходник кому-нибудь подарю. Врагу. Так. Сейчас проверим на том же телефоне. Так, берем телефон. Вот он выключился. Втыкаем разъем.
И втыкаем нашу зарядку в переходник. Входит плотно, отлично, все заработало. Замечательно, просто сказка.